Почему наши люди любят так блатные номера? И тут дело не в красоте, а в смысле. В 90-е и в 2000-е номера 4 семерки, 4 девятки, 3 0 1, вор и все остальное были атрибутикой власти. И давали возможность проехать мимо поста, даже не останавливаться. А также можно отличить было своих. Со временем льготы исчезли. И это осталось уже просто культурой и символом всех людей, которые покупают блатные номера. Тут интересный факт. Купить новый автомобиль дороже, чем купить блатной красивый номер. Поэтому покупается просто красивый номер. Поэтому на сегодня это и стиль показать, и статус, и привлечь к себе внимание. Бачу на нашем сайте дуже велика кількість новых номеров. 4 2073, 2 7,57 и можно дивитися дуже багато гарних, красивых номеров. За разными ценами. Кто-то просит дороже, кто хоче дешевше. хочет торгуйтесь, купуйте.